привет! Сегодня я хочу вам показать, как можно почистить стекло камина от сажи при помощи средств компании Эрсак антижир и Дамла. Камин топили, разжигали с сосновыми веточками, и стекло закоптилось. Нанесем на поверхность стекла. Я сделала здесь смесь антижира и Дамлы. Наносим на стекло. И на какое-то время нужно оставить, потому что здесь, посмотрите, сильно очень закоптилось стекло. И надо подождать какое-то время, чтобы смесь подействовала. А потом я вам покажу, какой результат получился. Отмывается сажа и смола со стекла. Вот видите, какая чернота. С помощью средств антижир и Дамла мы легко справляемся с сажей на стекле камина. Так, ну вот наше стекло все отмыто. Вся сажа, вся пылка, вся смола, все отмыли со стекла при помощи антижира и Дамлы. Камин готов к розжигу, чем мы сейчас и займемся.